Дети – это уникальные вычислительные машинки. У них минимум в 2 раза больше нейронных связей, чем у нас, взрослых. К 3 годам малыш обладает 1000 триллионов синапсов. Это очень дофига. Но дело даже не в количестве, а в качестве. Дети обладают экстремально высокой скоростью обучения и адаптации. В отличие от нас, взрослых, они запоминают все легко и с первого раза. В чем же их секрет? В высокой нейропластичности мозга. Чем выше нейропластичность, тем легче перестраивать старые нейронные сети и создавать новые. Собственно, это и есть память. Так вот, у детей пластичность мозга максимальная, а у взрослых минимальная. Почему? Потому что для эффективной работы с окружающей средой человеку нужны не пластичные, а стабильные нейронные связи. Это сильно снижает когнитивную нагрузку и экономит энергию. Вы не обдумываете, как управлять машиной, бежать, закрывать дверь, пинать мяч или напрягать голосовые связки во время разговора. Ваш мозг управляет этими процессами бессознательно, потому что в нем уже есть соответствующие стабильные связи. А у ребенка таких связей нет, мозг пустой. Почему? Потому что окружающая среда очень быстро меняется. Те нейронные связи, которые были полезны 100 лет назад, бесполезны сейчас, все поменялось. То есть, для выживания ребенка есть потребность сформировать новые нейронные связи как можно быстрее. Поэтому мозг ребенка как губка впитывает любую новую информацию. Пластичность мозга максимальная. Ребенок по умолчанию, не напрягаясь, запоминает все, что видит. Это как наполнение комнаты мебелью. Если комната пустая, то процесс идет быстрее, чем если она уже заполнена. Что же делать взрослому, если ему понадобилось выучить что-то новое? Как быть, если вам вдруг понадобилось поменять мебель в своей квартире? Нужно приложить усилия, ваш фокус внимания. У нас, взрослых, это работает не так, как у детей. Мы не можем запоминать все подряд. Это было бы слишком дорого. Мы можем запоминать только то, что действительно важно. Каждый раз, когда вы фокусируете свое внимание на чем-то, это сигнал мозгу увеличить пластичность и перестроиться. Чем дольше взрослый человек может удерживать фокус своего внимания, тем выше пластичность его мозга и тем быстрее запоминается нужная информация. Чем старше человек становится, тем меньше его пластичность мозга, но тем лучше он может фокусировать свое внимание. Это компенсаторный механизм. У взрослых действительно слабая пластичность мозга, но хорошая фокусировка. Детям наоборот, сложно фокусироваться, но у них высокая пластичность. Ваша способность фокусироваться тренируется со временем. Чем дольше вы это делаете, тем лучше у вас это получается. Есть 2 вещи, которые сильно помогают в ваших тренировках. Это награда, удовольствие и стресс, неудовольствие. Давайте начнем с награды. Каждый раз, когда вы получаете награду после действия, это увеличивает вашу фокусировку на этом действии. Вы моментально запоминаете то, что приносит удовольствие, и хотите добавки. Вот почему мгновенные награды вроде сладкой еды, алкоголя, порно или наркотиков так быстро перестраивают мозг и формируют вредные привычки. Быстрые удовольствия быстро формируют зависимость. В теории, если каждый раз давать человеку вкусняшку за рисование или чтение, то он будет фокусироваться на рисовании и чтении. Но только до тех пор, пока он получает вкусняшку. Если вы перестанете ему давать награду, то мотивация исчезнет мгновенно и навсегда. Следующий помощник, более надежный, это кратковременный стресс. Человек способен на многое, чтобы избавиться от того, что его раздражает. Студенты перед экзаменами или иностранец в новой языковой среде способны очень быстро запоминать большие объемы информации. Потому что если вы попали в неприятную ситуацию, то есть эволюционный смысл хорошо запомнить как саму ситуацию, так и пути выхода из нее. Это может быть полезно в будущем, если такая ситуация повторится. Поэтому стрессовая ситуация увеличивает пластичность вашего мозга. Стресс – это отличный инструмент обучения, потому что его можно легко стимулировать с помощью физической тренировки, либо как результат ошибок. Я регулярно использую оба метода, но давайте начнем с физической тренировки. Это проще в применении. Любая физическая нагрузка – это стресс для нашего организма, потому что нагрузка нарушает равновесие, гомеостаз внутренней среды.
Силовая тренировка, бег, велосипед, плавание, ходьба стимулируют выработку стрессовых гормонов, таких как кортизол, и тем самым активизируют запоминание новой информации. Ряд современных ученых вообще считают, что мозг всех млекопитающих эволюционировал исключительно и прежде всего для управления физическими перемещениями организма. Чем больше мозг, тем более сложные действия он может координировать. Физическое перемещение вашего тела из точки А в точку Б с помощью бега или ходьбы особенно сильно активизирует пластичность вашего мозга и память. Почему? Потому что исторически такое перемещение всегда означало, что человек оказался на новой территории с новыми рисками для своего выживания. Чем быстрее наш предок запоминал координаты новой местности, опасности, ловушки и безопасные места, тем выше были его шансы выжить. Любая физическая тренировка активизирует пластичность вашего мозга. Однако аэробная тренировка, такая как бег или ходьба, делает это эффективнее. Следующая форма полезного стресса – это ошибки. Никто не любит совершать ошибки и выглядеть глупо. А почему? Потому что тот, кто совершает много ошибок, тот плохо знает предмет. Исторически тот, кто плохо знал предмет, умирал чаще, чем тот, кто знал его хорошо. Вот почему вам так неприятно, когда вы совершаете ошибки. В этот момент у вас выделяется кортизол и улучшается память. Это ускоряет ваше обучение, потому что есть эволюционная потребность в том, чтобы не совершать ошибки в будущем. Вашему учебному процессу обязательно нужна обратная связь. Для того, чтобы вы видели свои ошибки, испытывали раздражение и тем самым активизировали свой мозг, увеличивали его пластичность. Подумайте, как это организовать в той нише, которую вы изучаете. Это очень важно. Давайте сейчас поговорим о том, как формируется любой навык. Он всегда состоит из двух частей. Это вход и выход, потребление и практика. Давайте начнем с входа. На этом этапе вы потребляете и запоминаете новую информацию. Это может быть в любой форме. Можно слушать лекцию, читать книгу, смотреть видео, разговаривать с искусственным интеллектом или изучать выдачу Google. Все, что мы обсуждали раньше, фокус внимания, стресс, физическая нагрузка и ошибки нужно использовать на этом этапе. Потому что все это увеличивает пластичность вашего мозга и помогает быстро запомнить много новой информации. Второй этап – это выход, практика. Только после того, как вы запомнили, загрузили нужную информацию себе в голову, только после этого можно извлекать ее из своей памяти и использовать на практике. Вход и выход плохо дружат друг с другом, потому что это противоположные процессы. Стресс, ошибки и фокус помогают запоминать информацию, но мешают ее глубоко обдумывать. А вот второй этап, выход, наоборот, требует сознательной мыслительной деятельности, то есть нужно думать. Однако любой стресс, такой как физическая тренировка, это то, что мешает думать. Нет ничего более странного, чем когда учеников заставляют говорить на новом языке с первого занятия. Как можно практиковать выход, если пропустили вход? Как можно мыслить на новом языке, если сознание находится в стрессе, пытаясь контролировать кучу правил? Если вам нужен хороший план, то он должен быть последовательным. Сначала студент долго потребляет информацию, потом пытается ее практиковать. Во время физической тренировки вы слушаете формулы, иностранный язык или правила дорожного движения. Стресс улучшает вашу память. Затем, через какое-то время, в спокойном состоянии вы пытаетесь решать уравнения, говорить на новом языке или управлять автомобилем. Стресс помогает запомнить, но мешает думать. Хорошо, давайте подведем итог. Интернет заполнен идиотскими рекомендациями, как с помощью ноотропов и других медикаментов повысить потенциал своего мозга. И все это, конечно, говно. Потому что речь идет о волшебной таблетке, с помощью которой ты станешь умнее, чем остальные бабуины. Там же не идет речь о том, что нужно развить какой-то навык, например, практически человеку. А речь идет о том, что ты будешь умнее, чем остальные. Съешь таблетку и все, и ты будешь самый-самый. Все бабуины будут на тебя смотреть, боже мой, какой ты умный. Поэтому я все это называю так, как я это называю. По факту, если вы не ребенок, то у вас есть только 3 пути.
Первое. Длительная фокусировка на объекте увеличивает пластичность вашего мозга, и вы можете его перестраивать. Второе. Это позитивное подкрепление в виде награды. Каждый раз, когда вы получаете какой-то ништяк за то, что вы сделали, вам хочется это делать снова и снова. Третье. Стресс. Стресс на практике можно использовать в двух видах. Это либо физическая тренировка, либо ошибки. И то, и другое будет стимулировать пластичность вашего мозга в таком пассивном режиме. И если вы нацелены реально не понтоваться, а что-то выучить, что-то усвоить, то то, что я вам сегодня рассказал, вот эти способы нужно использовать в своем обучении, в своих уроках. Любой навык, его формирование состоит из двух частей. Это вход и выход. Это потребление информации. И только после этого, через какой-то период, чтобы она уложилась, только после этого можно доставать ее из своей головы и практиковать. Только так. Иначе будет бардак, иначе будет путаница. И это касается не только языков, если что. Это касается всего. Любые вещи сначала нужно загрузить в мозг, хорошенько уложить их по полочкам, чтобы они там устаканились, в пассивном режиме пообрабатывались, и только потом пытаться потихонечку, осторожно практиковать. У нас, в общем-то, во всех сферах, как правило, идет наоборот. Нам практически сразу нас вынуждают практиковаться. В некоторых сферах это вообще клинически нельзя делать достаточно долгий период времени. Но то такое. Хорошо, в следующем сюжете я вам расскажу, вы просили про бодибилдеров. Так вот, в следующем сюжете я расскажу 10 очень прикольных историй про качков, которые сделали то, что им не надо было делать. Им точно не надо было это делать. И это будет очень поучительные истории с точки зрения человеческой психологии. Они будут интересны не только спортсменам, они будут интересны любым людям. Так что вы просили про качков, я вам сделаю про качков в следующий раз. Что еще? У меня есть телеграм-канал, в котором я выкладываю текстовые версии многих видосов. Это для тех, кому удобнее читать текстовые версии. Также у меня там есть две бесплатные программы тренировок. Одна для тела Full Body 90, другая для мозга Neuromax 90. Обе программы тренировок рассчитаны на 90 дней, подойдут тем, кто хотел бы начать, но не знает как. Так что, если вам интересно, то, пожалуйста, вот там внизу, ссылочки в описании. Добро пожаловать. Ну, у меня на сегодня все. Спасибо за ваше внимание. Я желаю вам удачи, успеха и да пребудет с вами сила, друзья.